А сегодня мы начинаем наш новый проект под названием «Экскурсия» по нашим объектам, которые мы выполняем. И сейчас мы находимся в квартире 176 метров, объединенной из двух квартир в жилом комплексе «Миллениум 2». Ну и сейчас мы с вами немножко полетаем. План потолков, освещение, светильники, розетки по группам, развилки. Ну и самое интересное, это что мы видим в итоге. А в итоге мы видим красивые картинки, которые воплотятся в жизнь в самое ближайшее время.